Ребят, всем огромный привет, меня зовут Фил, канал Честный Блог. Это долгожданная новинка от компании Samsung Galaxy S21 Fan Edition. У нас начало 2022 года, а должны были представить его еще в 2021 году. Самая главная, наверное, вещь, которая присутствует в этом Samsung, это официальный Snapdragon 888, который обычно не поставляется на российские и европейские рынки. Соответственно, у нас Samsung, но на Snapdragon. Для многих это является прямо мечтой, потому что покупать Samsung на Exynos многие не очень хотели. В том числе, конечно же, это связано с тем, что блогеры рассказывают о том, что Exynos в сравнении с Snapdragon так себе. Но на самом деле Snapdragon 888 далеко не идеальное решение. Да, Galaxy S21 Ultra на Snapdragon мне понравился больше, чем 21 на Exynos, в том числе и по камере, и по аккумулятору, и по быстродействию, но в целом они достаточно близко друг к другу лежат. Плюс 21 Ultra на Snapdragon официально в России не купить, точнее приобрести его можно у тех же самых ребят Cyprus, например, но при этом у него не будет официальной гарантии. Здесь у нас все официально. Snapdragon 888, самая свежая новинка от Samsung, который уже можно приобрести в 2022 году. Я с этим смартфоном, понятное дело, что походил, поэтому я вам расскажу, как он работает, что там по вибро, что там по аккумулятору, что там по нагреву. Я его сравнил с фотографиями предыдущего Galaxy S20 Fan Edition. И, честно говоря, посмотрев другие ролики своих коллег на этот смартфон, я подумал, как будто ребята пользуются совершенно разными устройствами. Один, например, говорит, что вибро флагманская, а другой говорит, да вибро совсем не флагманская. Один говорит, что сканер отпечатков пальцев работает быстро, а другой говорит, ну как бы так себе. Но вы на моем канале, Честный Блог, я, как всегда, максимально честно рассказываю о гаджетах, которыми пользуюсь. Так что давайте расскажу вам быстро, что из себя представляет Galaxy S21 Fan Edition. Меня зовут Фил, канал Честный Блог. Погнали! Сразу хочу сказать такую штуку. Во-первых, у меня предпродажный образец. Соответственно, есть какие-то моменты, которые могут отличаться от работы уже официально продающихся устройств. Это раз. Во-вторых, этот смартфон у меня будет какое-то количество времени, поэтому если вы хотите, чтобы я сделал фото и видео сравнение этого смартфона, например, с другими Samsung'ами, может быть, с Galaxy S21, может быть, с Galaxy S20 Fan Edition, большое сравнение. Может быть, вы хотите, чтобы я сравнил его с середнячками, типа там M52, Realme GT Neo 2, с каким-нибудь Xiaomi, например, 11T Pro и так далее. Напишите, пожалуйста, об этом в комментариях. Пока телефон у меня, я готов для вас записать одно, два, может быть, даже больше видео. В целом, что могу сказать? Ну, классно, что в России можно купить официально флагман самсунговский на Snapdragon, причем это флагман, грубо говоря, дешевле, чем другие флагманы Samsung, за счет того, что тут, например, пластиковая крышка. Официально в России 21 не Fan Edition, а 21 обычный стоит 69 тысяч рублей. Ну, соответственно, на сером рынке его можно купить тысяч за 50. Этот смартфон поступает в продажу за 60 тысяч, это версия на 628, и версия на 8 гигабайт будет примерно на 10 тысяч дороже, в районе 70. При том, что, например, у S21 в России Exynos, а здесь у нас Snapdragon 888. И многие, конечно же, обращают на это внимание, потому что это не только работа процессора и быстродействие самой системы, это и камера, это аккумулятор. Потому что, когда мы говорим про флагманы, там большое количество мелочей, которые как раз таки вырастают в какую-то общую систему. Знаете, когда я в руку взял впервые этот смартфон, я подумал, прикольно. Прикольно, потому что он хорошо лежит в руке. Это небольшой смартфон с небольшими рамками, с алюминиевым корпусом и с пластиковой крышкой. Кто-то скажет, что пластиковая крышка это плохо, кто-то скажет, что пластиковая крышка это хорошо. Кто-то скажет, что смартфон за 60 тысяч рублей не может быть с пластиковой крышкой. Кто-то скажет хорошо, потому что если он падает, я его как минимум сразу же не разобью. Кто-то скажет, что я ношу в чехле, и мне в принципе без разницы, какая там сзади крышка. Но вообще по ощущениям, это пластиковая крышка, она на 100% ощущается как пластик. При этом у нее матовое покрытие, это белый цвет. Я очень давно не пользовался белыми смартфонами, мне нравится. Дизайн практически полностью соответствует Galaxy S21. Это легкий смартфон, 177 граммов вес, 7,9 мм толщина. В руке лежит очень хорошо. С учетом того, что в основном все современные флагманы, они здоровенные, 6,5, 6,7, 6,8 и так далее. Спереди у нас корни горел глаз Victus, нету никакой пленки с завода. Олеофонное покрытие нормальное. Экран поддерживает 120 Гц, это Dynamic AMOLED 2X. HDR10+ он тоже поддерживает. Ну, то есть это экран, который совершенно не уступает прошлогодним флагманам, да, S21. И может абсолютно легко конкурировать со всеми остальными телефонами. Что очень важно? Важно, что это AMOLED, поэтому он яркий, сочный, контрастный, но у него есть шим. Соответственно, если у вас глаза восприимчивы к шиму, возможно, этот телефон немножко не для вас. И так как Samsung не добавляет в свои смартфоны DC-димик, и скорее всего этого никогда не будет, то вам обязательно надо посмотреть на этот смартфон в магазине перед тем, как покупать. Но я к шиму отношусь совершенно хорошо, максимально невосприимчив, поэтому мне классно. Рамки по бокам хорошие, не самые тонкие, но хорошие, внизу чуть-чуть увеличенный подбородок.
Мне очень было интересно узнать, что же у нас со сканером отпечатка пальцев и с разблокировкой по лицу. Здесь могу точно сказать, что так как я человек, который пользовался, сотнями смартфонов, могу с уверенностью сказать, что практически любой китаец выше 20 тысяч рублей разблокируется быстрее и по фронтальной камере, и по сканеру. Да, здесь нет такого тупника, как раньше в Samsung со сканером отпечатка пальцев. Он работает хорошо, но не идеально и не так быстро, как конкуренты из Китая. Это точно. Кстати, напомню, что вы всегда можете сделать так, чтобы смартфон сам разблокировался, когда вы его даже не трогаете. Просто поднимаете со стола, и он разблокируется. Для этого нужно зайти в дополнительные функции. Здесь у нас есть движение жесты и включение при поднятии. Вот эту кнопочку обязательно нажимайте. Также, кстати, здесь есть двойное касание для включения экрана. Это тоже хорошо. Дальше идем в биометрию и безопасность, распознавание лица. И вот здесь есть такая кнопочка «Оставаться на экране блокировки до проведения». Причем она так ужасно локализирована. «Остав на экр облок до провед». При том, что легко можно было бы полностью написать все слова, потому что они помещаются в эту область. Но Samsung по какой-то причине этого не делает. Если вдруг меня сейчас ребята из Samsung слушают, ребята, напишите нормально, что вам мешает сделать это, а? Все, после этого, когда вы все эти операции проделали, вы просто положили телефон, затем его взяли, он активировался, посмотрел на вас, разблокировался. Классно. Тут даже сканер отпечатка пальцев не нужен. Что касается вибро, оно немножко не дотягивает все-таки до флагманского уровня. Мне кажется, что он даже похуже, чем Galaxy S21 Ultra, и уж точно похуже, чем Mi 11, чем OnePlus 9, чем Pixel и так далее. Немножко оно попроще. Но при этом хорошо, что оно связано с системой. Делаешь свайп, вибро произошло. Находишься в камере, вибро происходит. И так далее, и так далее. Причем тут есть специальный раздел, который называется «Звуки и вибрация». И вот здесь, если зайти в вибрации, системные звуки, тут как раз есть выбор, на что будет реагировать смартфон. Всех, конечно же, интересовала производительность, как Samsung справился со Snapdragon 888, который, очень сильно нагревается. В целом неплохо тротлит. У меня, честно говоря, два таких странных ощущения. Первое — это результаты Antutu, второе — это работа. Давайте начнем с работы, это самое важное. Смартфон нагревается, но при этом не сказать, чтобы достаточно сильно. То есть за полчаса игры в Call of Duty он нагрелся до 46 градусов. В сравнении это хороший результат, потому что, тот же самый Asus нагревается свыше 50 и даже под 60 градусов. Sony туда же. Я помню, Realme неплохо нагревался, Xiaomi тоже был достаточно горячим. Короче, это хороший результат. Плюс не падает яркость, особенно каких-то лагов и проседаний нету. Это с одной стороны. С другой стороны, если посмотреть на Antutu, 680 тысяч баллов, 690 тысяч баллов. И нагрев, кстати, до 37-38, но, как я уже сказал, не сильно греется. А вот это прям интересно, потому что другие смартфоны на 888 Snapdragon набирают 800 тысяч баллов. Да? Как это происходит, я не знаю. Они, кстати, конечно, и нагреваются до 45-50 градусов уже сразу в Antutu. Но откуда такая большая разница, честно говоря, я не знаю. Возможно, знаете, в чем кроется секрет? Если зайти в меню разработчиков Samsung S21 Fan Edition, то там есть возможность отключить сдерживание из-за температуры. То есть смартфон может больше нагреваться, но при этом иметь большую производительность. То есть, возможно, Samsung специально немножко занизила 888. Так, кстати, делали Xiaomi, по-моему, 11T Pro. Как раз таки для того, чтобы смартфон лучше работал и так сильно не грелся. Возможно, это так, потому что по большому счету, что у тебя 800 тысяч баллов, что у тебя 700 тысяч баллов в Antutu, разницы особо нет. Что касается тротлинг-теста, вы сейчас видите скриншотик, он как всегда есть, и от него никуда не избавиться. А вот что касается работы операционной системы, тут, знаете, я бы сказал так, все очень хорошо, кроме момента, когда ты сворачиваешь окна. Когда сворачиваешь окна, периодически ты видишь, как анимация происходит не гладко, то есть она прямо идет рывками. Я могу сказать за себя, что мне, в принципе, это не так важно. Рывками и рывками, бог ты с ней. Но когда у OnePlus или у Realme на том же самом процессоре этого нету, я такой, наверное, Samsung мог бы с этим что-то сделать. Я уверен, что прилетят большое количество обновлений, и в любом случае, так или иначе, все это дело потихонечку пофиксят, но вот на данный момент такая история. Серия звучания здесь хорошая, достаточно громкая, достаточно объемная, к этому вопросов никаких нету. В плане коммуникационных возможностей здесь все хорошо, Wi-Fi 6 поколения, Bluetooth версии 5.2, есть Wall LTE, то есть когда ты разговариваешь с кем-то, у тебя все равно работает передача данных. Здесь вопросов никаких нету, громкость, динамика, меня было хорошо слышно, и я тоже всех хорошо слышал. Датчик приближения тоже работает без каких-либо проблем. Что касается аккумулятора, 4500 мАч, зарядка 25 Вт, не самая быстрая, соответственно, смартфон будет заряжаться свыше часа. Есть беспроводная зарядка, 15 Вт, тоже не самая быстрая, еще есть реверсивная беспроводная зарядка, если сверху положили наушники или часики, все заряжает. Так как у нас здесь стоит мощнейший Snapdragon 888, очевидно, что 4500 мАч это не очень много. И понятное дело, что и 2021 год показал, что все смартфоны на Snapdragon
788 работали по аккумулятору так себе, 4-5 часов работы экрана. Я пока с этим смартфоном хожу не так долго, поэтому в среднем у меня получается 4 часа работы экрана. Это не мало и это немного. То есть на данный момент средние показатели. Это примерно соизмеримо с тем, что было раньше у Samsung, может быть чуть-чуть получше. Ну и что касается камеры. Я сравнил, во-первых, с предыдущим Galaxy S20 Fan Edition, во-вторых, сравнил с Galaxy Note 20 и еще другими смартфонами. У нас есть три камеры, основная на 12 мегапикселей, трехкратное увеличение на 8 мегапикселей и еще широкоугольная камера 123 градуса развертка на 12 мегапикселей. Основная камера это IMX555. Это то, что Samsung уже давно использует. Galaxy S20 Fan Edition предыдущий, Galaxy Z Fold 3, Galaxy S21, S21 Plus. Короче, сенсор тот же самый, программное обеспечение немножко другое. Поэтому у нас есть и хорошие результаты. Первое, что я хочу отметить, это стабилизацию, которая стала лучше. Кстати, здесь у нас оптическая стабилизация. Вы сейчас видите сравнение с Galaxy S20 Fan Edition. Хорошо работает, то есть улучшено, и это видно. И еще посмотрите на уровень детализации снега под елкой. Он на S21 гораздо более детализированный. Круто. И еще мне очень нравится, что уменьшено количество шумов в темных областях. Опять же, вы сейчас видите картинку. Посмотрите, как много шумов на Galaxy S20 Fan Edition и как их гораздо меньше на 21 Fan Edition. Мало того, количество шумов в темных участках тоже сильно уменьшилось по сравнению с прошлогодним смартфоном. Я бы сказал, что это хорошо, когда ты можешь видеть разницу невооруженным взглядом. Ну а теперь давайте быстро пробежимся по фотографиям, сравнивать будем с предыдущим Galaxy S20 Fan Edition. Напомню, что у них одинаковый сенсор, но разная обработка. Ну, здесь видно, например, что фотография на предыдущем S20 более выраженная какая-то. И я бы сказал, что если смотреть на волосы, то детализация волос на 20-ки лучше. А это портретный режим с трехкратным увеличением. Важный момент, что 21 умеет делать портретный режим с трехкратным увеличением, а 20-ка не умеет, поэтому по сути на 20-ке просто сделана фотография без портретного режима. Но видно, что опять же 20-ка как-то получше. Еще одна фотография. Здесь видно, что 21 сделал фотографию получше, более детализированная, более конкретная, контрастная. Смотрите, вот, например, на эту разницу по надписи «Экскурсии по крышам». Но при этом на 21 есть шумы, видите, на небе, а на 20-ке шумов нету. Это трехкратное увеличение. Посмотрите, какая разница. Ого! Ого! Вот что можно сказать. Ого, какая разница. Странно, что когда мы делали портретик, этой разницы не было. А вот это 10-кратное увеличение, здесь наоборот, почему-то 21 что-то сделал не так. Еще одна фотография. Здесь тоже очевидное преимущество 21-го. Вот тут лучше отработаны световые объекты. Нет таких больших засветов на фонариках. И в целом детализация чуть повыше, но опять же на небе есть шумы. Еще одна фотография. С виду они примерно одинаковые. Мне нравится, что боке выражено именно вот такими кружочками. На самом деле это можно настроить в любом случае в постобработке, но мне нравится, что это уже есть. Если говорить про детали, ну я не могу сказать, что есть какая-то вот прямо разница. Вот тут как бы все очень-очень похоже. Еще одна фотография, тоже снимки очень похожи. Если делать увеличение, то можно заметить, что деталей больше все-таки на 21, чем на 20. Кстати, эта фотография на широкоугольную камеру, и здесь видно, что цвета лучше передаются на 21. Вот здесь нету засветов, а на 20 у нас все здесь засвечено наверху. Это селфи-камера. Мне нравится, как на 21-м задник у нас получился по сравнению с 20-кой. Здесь засветы. И, о, да, селфи, посмотрите, насколько разница велика. Да, вот тут прямо заметно. Итак, друзья, это было первое знакомство недели использования Galaxy S21 Fan Edition. Подведя небольшие итоги. 60 тысяч рублей. Ну, конечно же, можно сказать, что можно купить Poco F3 Pro, Poco X3 Pro. Можно купить гораздо дешевле Realme GT Neo 2 и так далее. Но люди, которые покупают Samsung, они обычно и покупают Samsung. Те, кто покупает iPhone, они и покупают iPhone. Поэтому я бы сказал, что для Samsung-водов вот этот смартфон это хороший вариант. Во-первых, он компактный, легкий, хороший. Snapdragon 888 это так или иначе хорошее решение, хотя, может быть, я бы даже от 870 не отказался, как, например, сделали Xiaomi в своем 12X новом. Камера работает хорошо, смартфон не очень сильно греется. Мне хотелось бы, чтобы аккумулятор работал чуть подольше, но, возможно, со временем это решится. Что мне не понравилось? Ну, наверное, больше всего, на что я обратил внимание, это то, что когда ты сворачиваешь окна, они такие раз и анимация не полностью отрабатывается. Блин, мощный процессор, крутая компания, операционная система One UI. Кстати, здесь стоит не One UI 4, а One UI 3.1.
Вот, наверное, эта мелочь, о которой я сказал, что она, в общем-то, ерундовая, больше всего обратила мое внимание. В целом, мне кажется, что хороший смартфон. В прошлом году он стоил 50 тысяч, я имею в виду прошлогодняя версия, да, из 20 Fan Edition. В этом году 60. Ну да, рост есть, к сожалению, без него никак. Но опять же, у Samsung есть всякие там разные программы, обмена, трейд-ин, использование, покупка за небольшие деньги и так далее, и так далее. Во-вторых, можно всегда подождать и купить попозже, когда он станет подешевле. Короче, вариантов масса. Я еще раз скажу, что этот смартфон будет находиться какое-то время у меня, поэтому мы с вами можем запилить еще несколько фото и видео сравнений с другими флагманами и другими смартфонами, поэтому если надо, напишите, пожалуйста, об этом в комментариях. А вообще интересно узнать, что вы думаете по поводу этой серии Galaxy S20 и 21 Fan Edition, насколько вам кажется актуальной, насколько вам интересен Snapdragon 888 в России на Samsung. На этом все, большое спасибо за то, что посмотрели. Меня зовут Фил, канал Честный Блог. Не болейте, всем счастливо и пока.